Есть, короче, всякие заморочки, синуситы, вот это гаймориты, вот это нос заложенный, там не пробивается вот это какая-то там проблема, глаза там чешутся, конъюнктивиты или еще что-то. Самая шикарная, по сути своей, паразитарка, которая вот все проблемы уха, горла, нос восстановит, а также еще из организма выведет любой живой гельминтоз, то есть любых живых паразитов. И с грибком еще работает. Я, Мирослава Дорофеева, восстановлю каждого, кто рассыпался, как карточный домик, потому что по своей сути я эксперт по паразитам. Итак, подпишитесь с родными и близкими, поделитесь. Паразитарку, по сути, каждому надо пройти. Тем более из доступных ингредиентов. Значит, ставим в комментариях напишите, что повезло, что я об этом знаю. Ставим на газ литр водички. Теперь 10 зубчиков чеснока порезали, дали 10 минут ферментироваться. Туда бросили 10 лавровых листиков, полную столовую ложку с горочкой лаврушки, гвоздики, то есть чеснок, 10 листиков лаврушки, полная столовая ложка гвоздики и вишенка на тортик – это бубочки черного перчика. Столовую ложку туда же черного перчика. Вот, это самые сильные природные ингредиенты, которые от вирусов, от бактерий, от грибка и от гельминтоза, то есть от живых паразитов. 10 минут вскипятили. Теперь накрыли, остыло. Часика 2 постояла, остыло. Возьмите темную бутылку стеклянную, литровую, туда процедите. Но место немножечко, чтобы осталось, потому что вам надо туда добавить 5-6 столовых ложек даже оливкового масла, то есть масла любого холодного отжима. Добавили. Перед употреблением вот так будете взбалтывать, в 50-граммовую стопочку наливать и 3 раза в день пить. Неважно в какое время, утром, вечером и в обед, просто старайтесь 3 раза пить. Вот вы 1 литровую бутылку выпили, это у вас 1 курс. Вам нужно пройти таких 3 курса. То есть 10 дней пропустили, еще курс. 10 дней пропустили, еще курс. Вот таких 3 курса выводят с организма даже кандиду. Представляете себе, да, как тяжело ее вывести из организма. А 4 курса выводят. Поэтому берегите своих родных и близких, пройдите эту паразитарочку. А вот чтобы гайморит и синусит вылечить, нужно этот растворчик брать в рот, вот так болтать, и все, и у вас везде попадет, потому что вы будете вдыхать, и вы его вылечите. Да, то же самое за 3 курса. Вот так вот. Всего вам светлого. Консультация у меня бесплатная.